Лице 2 кубаря. Было училище, форма на вырост, стрельбы с утра, строевая созря, полугодичный ускоренный выпуск, имя петлицы 2 кубаря. Шел эшелон по протяжной России, шел на войну сквозь мельканье берез. Мы разобьем их, мы их осилим! Мы им докажем! Гудел паровоз. Станции, как новгородская вечер, мир, где клокочет людская беда. Шел эшелон, а навстречу, навстречу лишь санитарные поезда. В лодку не лезла горячая каша. Полночь была, как курок светена. Мы разобьем их! Мы их докажем! Мы их осилим! Шептал лейтенант. Там обрываясь на стрелках гремящих, весь продуваемый сквозняком, он по дороге взрослел, этот мальчик. Тонкая шея, уши торчком, только во сне, оккупировав полку, посатанела в табачном дыму. Забывала басом, недолго и улыбался. Снилось ему что-то распахнутое, голубое небо, а может, морская волна. Небо, а может, морская волна. Танки! Сразу что стоит! Бою! Как они встретились, Он! и война. Воздух наполнился громом, гудением, мир был изломан, был искажен. Это казалось ошибкой видения, странным, чудовищным миражом. Только видение не проходило. Следом за танками у моста пыльные парни в серых мундирах шли и стреляли от живота. Двигались шпалы, насыпь покачалась. Кроме пожаров не видно низги, будто бы эта планета кончалась. Там, где сейчас наступали враги, будто ее становилось все меньше. Ёжись от близких разрывов гранат, черный, растерянный, онемевший, в жестком кювете лежал лейтенант. Мальчик лежал посредине России, всех ее пашет, дорога осин. Что же ты, взводный, докажем, осилим. Вот он, фашист, докажи и осиль. Вот он, фашист, обалдело и мощно, воет его знаменитая сталь. Знаю, что это почти невозможно, знаю, что страшно, и все-таки встань, встань, лейтенант! Слышишь, просит об этом, вновь возникая из небытия. Дом твой, завьюшенный солнечным светом, город, отечество, мама твоя! Встань, лейтенант! Заклинают просторы, птицы и звери, снегают цветы. Нежная бросит девчонка, с которой так и не смог познакомиться ты. Просит далекая средняя школа, ставшая госпиталем сентября. Стать чемпионы двора по футболу. Просит тебя, своего вратаря. Просит высокая звездная россыпь. Боже, ты точно каждой реки. Маршал приказывает и просит. Встань, лейтенант, постарайся, смоги. Глядя значительно и сурово, вместе с землей и морем скорбя, просит об этом крейсер «Аврора». Берман об этом просит тебя. Просит деревни, пропавшие гарью, солнце, как колокол, в небе гудит. Просит из будущего Гагарин, ты не поднимешься, он не взлетит. Просят твои нерожденные дети, просит история. И тогда встал лейтенант и шагнул по планете, выкрикнув не по уставу: «Айда!» Встал и пошел на врага как вслепую. Сразу же влажной стала спина! Встал лейтенант И наткнулся на пулю, большую и твердую, как стена. Вздрогнул он будто от зимнего ветра. Падал он медленно, как нараспев. Падал он долго. Пал он мгновенно. Он даже выстрелить не успел. И для него наступила сплошная и бесконечная тишина. Чем этот бой завершился?
главной чертой неизбежной. Он не мерещится ночью и днем. Худенький мальчик, всего-то успевший стать под огнем. И шагнуть под огнем.